Здравствуйте, в эфире «7 дней». Сегодня говорим об архитектуре города, языке искусства и восприимчивости творческого человека к критике. У нас в гостях скульптор, член правления Союза художников России в Республике Татарстан Артур Давыдов. Артур, здравствуйте. Здравствуйте. Можно на «ты», да? Да, конечно. На «вы». Хотя нет, лучше на «вы», я как Артур Лаврентьевич. Нет, я с вами на «вы». Хорошо. Артур, ну вот расскажите, да, вы скульптор. Скульптор сегодня, да, не воспринимается как массовое искусство, такое как, например, живопись, да, мы привыкли это слышать, как музыка. То есть это такое немножко элитарное искусство, избранное искусство, по крайней мере, так воспринимается обывателем, да. Расскажите, как вы пришли вообще в эту профессию, откуда вы? Я сам родом из Мамадыша. То есть, да, вот из небольшого городка нашей республики. Как я оказался в Казани? Ну, сначала я попал, конечно, у себя там в городе, в художественную школу. Во сколько лет вы приехали в Казань? В 14. 14 лет? Вдруг да. Так оторвались от родительского крыла? Да, так рано, и я вообще ни капельки не жалею. То есть вот как там я завершил художественную школу, и почему-то у меня даже не было никаких вообще вопросов, сомнений, куда пойти, как поступить, и почему сразу вот после 9 класса все, я уезжаю. Вот как раз в Казанской художественной школе в Казани у нас был набор на керамику. Так как мне больше нравилось именно что-то руками делать, прикладное, то есть вот и я выбрал поступить на керамику. О скульптуре я в принципе не знал, вот, так как керамика мне тоже подходила, это вот глина, вот что-то такое объемное, работа с объемами. Вот, как отучился уже здесь в училище, у нас появился такой замечательный филиал Суриковского института Московского в городе Казани. И там как раз был набор скульптуры. Почему именно скульптура? Почему вдруг вас вдохновило именно я этот вид искусства? Говорю, что мне нравится именно вот руками что-то делать, работа с объемами. То есть в пространстве что-то вот вечно в детстве что-то мастерил. Что-то как-то, ну, мы же как... С улицы вообще дома не заходили. Постоянно бегали на улице, и вот где-то что-то нужно придумать себе какие-то игры, что-то чем-то занятия. Первая работа твоя, допустим, на той же улице во дворе, что ты слепил? Да колотили мы всякие пистолетики, там, рогатки, всякое вот такое. У тебя получалось лучше всех. Ну, да, можно сказать так. Ну, что-то такое у меня вечно было, не как у всех, так скажем, вот. Ну, расскажи про свою первую работу, допустим, серьезную уже работу, да, и как ты к ней пришел. Уже профессиональную? Ну, профессиональную, да, работу. Ну, давайте я не про первую свою, расскажу про первую совместно с нашим учителем, это Асия Минулина. Вот, мы работали, она нас допустила к работе, это над Шурале, который возле театра Камала. Вот, мы там повеселились, так как это такой сказочный персонаж, там вот это вот дерево, там какие-то лягушки, кустики. То есть, ну вот мы лепили вот эту всякую мелочь. Что дальше? Дальше у нас продолжалась учеба, это еще во время учебы все было. А как уже закончил, это был 14-й год, сразу в 15-м году поступил, стал членом Союза художников России. Расскажи вот в целом про вот это искусство. В каком стиле ты работаешь? Какие стили вообще, в принципе, там существуют? Люди мало представляют, вообще скульптура представляется как, просто, как правило, памятники, какие-то мемориальные доски, да, и это максимум, наверное, который... Ну, да, больше, вот как вы сказали, памятники. Все думают, что статуя, памятник, вот так. Но мы, не знаю, вот я лично, я не люблю слово статуя, памятник. Мне больше нравится именно скульптурная композиция. Пусть даже это одна фигура, это все равно композиция. Мне ближе именно вот это, так как... ну, кстати, да, если я уж начал про это говорить, в принципе, памятники — это что-то на постаменте, это вот какая-то вот такая личность должна быть серьезная, чтобы его возвысить. Это не совсем мое. Я люблю именно композиции, которые без особого постамента, как раз наподобие, как вот в Шурале возле театра Камала, чтобы можно было подойти, потрогать. То есть ближе меньше монументальности, больше... Да, нет, это тоже монументальное, но ближе к человеку.
То есть, чтобы именно общение было человека со скульптурой, с композицией. Еще какие сказочные персонажи, кстати, вам близки? Что удавалось, над чем поработать? Замечательный проект. Это как раз на завершении уже нашей учебы, 14-й год. Это на территории Стар-Татарской Слободы есть ресторан, по-моему, татарская усадьба, что ли, называется. Да. И там есть скульптурная композиция «Казанский дворик». Там животные, очень интересная композиция. Там поучаствовали все мы, студенты, то есть вместе с нашим преподавателем. То есть там какие-то барашки, там куры сидят, несутся, гуси, кошка там такая лежит вальяжная. Ну вот какое направление тебе больше близко? Вот эти мифологический, соцреализм, реализм, там какие направления существуют в скульптуре? Я сейчас говорю про искусство в целом, да? Я за собой замечаю, что больше это именно что-то ближе к советской тематике, что-то, чтобы такое монументальное. Не знаю даже, с чем это связано. Наверное, с тем, что в последнее время мне приходилось работать именно над воссозданиями скульптур советской эпохи. Это такие, как памятник Орджоникидзе в соцгороде. Что мы еще восстанавливали? Что тебе нравится? Вот этот дух времени, историческое вот это значение. Почему так проникаешься именно? Я сам с этой эпохи, можно сказать. Я считаю, что я ближе ко мне вот это все. И наверное, я люблю больше простые формы. А в то время практиковалось именно в монументальном. Это должно быть хорошо читаемая фигура, мысль должна прочитываться так, как это все стоит на улице. Мы видим в первую очередь силуэт. И эта простота формы, она должна сразу нам говорить о том, что там изображено. Смотри, у каждого, наверное, есть какой-то свой стиль. Есть такое понятие в скульптуре, что у каждого художника, скульптора конечно, есть свой стиль, да? Допустим, как ты можешь охарактеризовать свой стиль? Лично у меня, наверное, пока его нет. Ты в поисках? Я в поисках, мне много что нравится. Я прям даже сейчас очень сильно увлекся что-то такое, какой-то абстракцией, такой геометрии, максимально простыми формами. То есть куб, шар, с такими я сейчас больше занимаюсь. Чистота формы. Последний проект, которым ты занимался? Последние проекты, да, это воссоздание центральной композиции в саде рыбака. Это непосредственно сама композиция, скульптурная композиция «Рыбак». Это в Адмиралтействе, получается. Расскажи нюансы вообще, в принципе, и воссоздание этого памятника, и воссоздание других памятников. Как правило, обыватель не представляет, насколько это тяжелая и даже в какой-то степени опасная профессия. Да, насчет опасного вы правильно говорите. Вообще скульптор это как разнорабочий. Мы же не только лепим, у нас там очень большие процессы, то есть даже каркас сделать. Понятно, что можно нанимать людей, профессиональных сварщиков, чтобы сварить каркас, но слишком уж это не как лестницу сварить, а тоже такой творческий некий процесс. Поэтому приходится принимать участие. В чем опасность? Расскажите. В чем опасность? Да, опасность именно то, что мы работаем с монументальным, это в основном это большие вещи. То есть, естественно, приходится подниматься наверх, ставить какие-то леса, то есть какие-то с этим, с монтажом. Очень такая штука, бывает, даже люди инвалидами остаются. Такое, то есть, даже такое бывает, да. То есть падают с высоты? Падают с высоты, при монтаже что-то может упасть на ногу, придавить, прижать. То есть так как это все очень тяжелое, бронза тяжелая, постаменты гранитные, как правило, тяжелые. Это не 1, не 2, 3 тонны. То есть это можно сказать, что это такое одно из основных отличий скульптурного искусства, наверное, от других видов искусств, в том числе, да, это одно из отличий. А еще какие допустим, в чем можно... В чем отличие? В чем сложность или, наоборот, простота? Сложность, это сложность кому как дается. Я люблю заниматься именно что-то делать руками.
знаете, вот как я считаю, что вот как бы моим таким девизом, как скульптура для меня это авантюра некая. То есть любой проект это что-то новое, что-то интересное. Мало какой проект между собой как-то мало похожих проектов. Каждый проект, у всех есть какие-то нюансы. Это даже начиная с материалов, что-то из бронзы, из камня. А с чем вы работаете? Ну, нравится больше, конечно, из бронзы работать, так как это наиболее такой подходящий, мне кажется, для наших условий, для улицы. И плюс он позволяет, ну, как художественная обработка по бронзе, она очень приятная. Ну и трогать тоже ее хорошо. Она со временем себя проявляет очень так, где вот потрогаешь, она блестит, то есть какие-то... Ну, то есть есть какое-то отношение все равно с материалом, да? Этот более податливый. Да, конечно, но бронза это, несмотря на то, что это металл, это же природный материал в любом случае. Как ребенку. Да, если обращали на внимание, что на любой скульптуре, где люди чаще дотрагиваются, там проявляется именно цвет бронзы, ну, более такой золотистый он. Вот, и в этом красота. И посещаешь так каждую работу, спустя несколько лет приходишь, смотришь, и так душа радуется, что, ага, там люди полюбили, трогают, подходят. Ну вот вы говорили как раз про памятник Рыбак, там довольно восторженные отклики были у зрителей. Да, но памятник Рыбак это... скульптурная композиция, да. Там это современный композитный материал, так как очень сложная работа, она почти 8 метров в высоту, у нее чаша большая. То есть это композитный материал, залит внутри как бы железобетоном. То есть вот такая история. Она не предназначена для близкого контакта, как бы, чтобы трогали люди. Это фонтан. Сколько вообще уходит времени, вот, допустим, на такую скульптуру В монументальную? случае с Рыбаком, да, это воссоздание уже существующей работы. 30-х годов была работа скульптора Ахуна. Там, то есть к моменту воссоздания у нас всего лишь там буквально 4 фотографии и все. Ничего, кроме чаши, скульптура сама не сохранилась. То есть вплоть до того, что... работая с архивами, даже размеры скульптуры не нашли. Приходилось самому бегать с макетами, с шаблонами, подниматься на чашу, искать размер правильный. То есть скульптор этим занимается. Он должен сам найти все эти размеры. Ему да. То есть вы еще и такие То есть я ходил, поднимался на чашу, там, с шаблонами, искали правильную высоту. Все это... приходится делать. Сравнивали с фотографией? Ну, как приходится делать? Мне нравится этим заниматься. Опять-таки повторюсь, что в этом и удовольствие работы. Не все просто эти руками процессы. работаете все-таки. Да, там, извините, даже чаши, там 3,5 метра, приходишь с лестницы большой, поднимаешься, вот это все с палками этими бегаешь. Интересно. А есть какие-то вот свободные работы, не заказы, допустим, которые ты бы хотел? Ведь художник это, ну, мы все понимаем, да, что художник это еще и высказывание определенное, да? Скульптор, вот у скульпторов, у них как? Это же тоже какая-то идея. Да, ну, вот начнем с того, что скульптор это тоже художник, то есть художник-скульптор. Вот. Мы также можем и живописные картины писать, и все, и графикой заниматься, но у нас есть еще вот монументальное такое вот. По поводу, да, творчества, так как мы члены Союза художников России, естественно, мы должны заниматься творчеством. Это участвование на выставках, то есть всякие мероприятия. Ну, то есть я говорю про высказывание, да, про идею, которая насыщена скульптурой. Вы задумываетесь об этом? Есть какие-то, может быть, вещи, которые бы вы хотели ну, вот, создать? Свое ваше личное, не да, то, что вам я заказывают. Понимаю, вы имеете в виду в городе что-то поставить свое? В этом может плане? быть, и в городе, может быть, в принципе. Может быть, вы смотрите на Санкт-Петербург или Москву, или какие-то другие города и говорите, ну вот здесь была бы хороша. Ну, может быть, вы ходите по Казани и смотрите, вот здесь очень впишется мемориальная доска там какая-то или еще что-то. Да, ну, Питер и Москва это, конечно, прекрасные города, но я люблю больше Казань, и мне вообще очень нравится здесь как бы жить и работать во благо республики, города нашего. Естественно,
часто гуляем, то есть по городу, и есть такие места. У меня даже Например? сейчас есть пару мыслей, что хотелось бы сделать, как украсить город. Например, вам прям... Нет, я не буду. сейчас Секретики, говорить. да? Ну, конечно, это же как не то, что спугнуть, оно тихонечко к этому надо... Но вы согласны с тем, что скульптурное искусство – это какое-то повествование, это высказывание, это история, это не просто же взяли, слепили там фигуру человека какого-то, исторической личности. То есть это может быть и... То есть какую задачу ты, например, ставишь перед собой, как перед художником, как у художника бывает? То есть какую задачу ты ставишь, когда вот начинаешь делать какую-то работу? Смотря над чем работать. То есть, опять-таки, если это какие-то творческие свои вещи для выставок, да, это... Не знаю, у меня задача, чтобы, во-первых, самому было приятно это сделать, то, что самому нравится. А я не привязываюсь к какой-то определенной теме, наверное, не от этого я исхожу. И, естественно, я не закладываю какой-то там безумный текст какой-то определенной работе. Я стараюсь, наоборот, супер короткое название дать. И пусть зритель... Вообще. Да, простота. Вот зритель, чтобы сам додумывал, и ему было интересно, почему так назвал. Или, наоборот, даже сами придумали название. И, кстати, вот, да, вот по этой теме вот у меня есть такая скульптурная композиция монументальная в городе Нижнекамск. Называется... Туфану Минулину, да? По Эльдермешу? Или я не Нет, да, и Туфану Минулину, но там есть 9-фигурная такая очень большая композиция первостроителем города Нижнекамска. Называется «Мы знали, город будет». Вот, я сейчас как раз насчет истории про название, что, их 9 человек, там даже не обязательно как количество, и... Каждый образ каждого человека взят с конкретного человека, с конкретной личности, но мы их не называли специально, так как вот во время открытия ко мне все подходили, спрашивали, кто это. То есть люди, наоборот, узнают своих друзей, товарищей и говорят: о, так это же Васька, там, сварщик, там, то есть композиция со сваркой связана. И то есть классно, что они сами придумывают, вот он будет теперь проходить. Они отождествили себя, можно сказать. Да, и вот они узнают там своих друзей, товарищей, и в этом вы даже не задумывали, да? Каких-то личностей конкретно. Классно же, когда зритель начинает как-то размышлять и активно взаимодействовать с работой. Ну вот о чем я и говорю, что вот как бы повествование, определенная идея, да, когда... То есть некие открытое мышление, да, открывается, открытый финал, да? Такой? Да, то есть, не знаю, мне вот нравится как-то именно для зрителя больше оставлять, чтобы зритель додумывал, сам придумывал себе, даже, можно сказать, можно и название, чтобы зритель Тебе сам придумал. важна вообще востребованность, отклик, который ты получаешь? И как ты вообще находишь этот отклик? Как правило, скульпторы... Знаете, скульпторы, они где-то в тени, где-то за кадром всегда, да? Ну вот есть работа и как бы где-то там. Отклик, вообще чудесный отклик. Вот в последнее время у нас группа скульпторов от молодых, те, кто вот как раз выпускники филиала, нас очень много. И у нас вот одна из последних выставок, это вот инклюзивная выставка в Хазине. Там вот скульптур, которую можно трогать. И если там заглянуть в журнал отзывов, там просто, я не знаю, это нужно, наверное, этот журнал просто печатать, да. Столько прекрасных отзывов, и именно то, что скульптуру можно потрогать. Все так счастливы, что я заметила, что вам больше нравятся вот те, которые можно потрогать. Те, которые можно приблизиться, да? Это же объем, понимаете, это как вот стакан схватить, это вот нужно со всех сторон посмотреть, это прекрасно, мне кажется. Чтобы... А историческая значимость вам важна все-таки вот... скульптура, какая-то история, которая за ней стоит, или вы как бы не задумываетесь об этом? Как с рыбаком, допустим, да? Это именно про, если говорить про воссоздание, тоже это такое отдельное направление. Мне это очень близко, так как мы всю жизнь учимся, естественно, вот то, что мы вышли с института, на этом не заканчивается. У нас как бы продолжается учебный процесс, каждая работа – это учеба. И здесь то же самое, то есть на воссоздание
тоже идет некий такой учебный процесс, так как приходится работать с архивами, изучать материалы. Вот, так как недостаточное количество фотографий, нужно вот продумать, а как со спины? Как правило, со спины никто не фотографирует, и этих фотографий не достает. И вот приходится изучать, да, исследовать, делать объемные макеты сначала. То есть все это такой учебный процесс продолжается. Ну, вот я знаю, что вы участвовали в создании памятника Пушкину, который... Расскажите немножко об этом. Это такое довольно глобальное. Последняя работа воссоздания памятника Пушкина. Это, знаете, в Рыкчино, на территории, не помню какой школы, стоял бетонный Пушкин. Уже такой, знаете, стоял на последнем, вот уже как бы... На последнем дыхании, на последнем дыхании, да. На этапе разрушения, да? Вот, и так получилось, что заметили, общественность все это дело так раскрутилось, что решили его воссоздавать. Не знаю, как я там оказался, сейчас, наверное, даже не вспомню. Но так получилось, что вот я этим занимался. Вот как раз мы, опять работая с архивом, понял, что мы нашли автора этого памятника, это скульптор Мануилов. То есть это была типовая скульптура. Их в городе, ой, не в городе, кстати, да, даже в Казани их было 2 штуки. Это в парке Урицкого и вот там в Аракчино один стоял. В парке Урицкого почему-то не сохранился, а здесь вот он хоть какой-то общие моменты сохранились. Как шла работа? То есть мы нашли автора. В просторах интернета нашли похожие работы. Их по всей России около 30 штук. Преимущественно все бетонные и все вот 70-х годов. То есть они уже в очень плачевном состоянии большинство. Вот приняли решение как бы воссоздать и перевести в бронзу. А где стоит? Это вот на территории 93-й гимназии в городе Казани. Ну, как раз открытие. Да. Возвращаясь то, что мы перевели в бетон, то есть около 30 было, в бронзу, около 30 бетонных по всей России, а в бронзу перевели буквально, вот мы, наверное, где-то 4-й город, у кого он есть бронзовый. И мы вот сохранили этот... А это какой-то редкий... Нет, я к тому, что... Нет. Разрушается уже бетонное, и многие просто вот он просто его демонтируют, и пропал памятник, так скажем, на этом. А мы сохранили его, и вот наряду с Казанью, там, я знаю, в Красноярске, в Екатеринбурге такой же памятник уже существует в бронзе. И вот у нас тоже теперь он сохранится. Это, по-моему, 2-й, да, у нас Пушкин в городе Казани. Да, один возле оперного театра. Оперный театр, да. Ну вот, каких проектов вот еще ты участвовал? Ну, расскажи те, которые больше всего тебе запомнились. Ну, казанские проекты, и вообще их много по скульптуре? Это у нас насколько развито? Ну, вот смотрите, если брать... В городе у нас сейчас очень активное направление, это мемориальных досок. То есть посвященных каким-то личностям. Это вот через Министерство культуры мы активно этим занимаемся. И сейчас очень так хорошо получается, что такое некое поколение молодых скульпторов благодаря филиалу получилось. И все мы разные. И получается, что все доски у всех разные, разная композиция, и тем самым они не выглядят как... Мне не нравится слово «мемориальная доска», больше это как... Ну, это тоже композиция. А почему вам не нравится мемориальная доска? Что в этом такого? Не знаю, мне нравится слово «композиция». Что-то похоронная ассоциация? Ну, наверное, да. А больше же мы делаем... Это больше, да, с кладбищем, наверное, связано, больше мемориально. Вы не делали что-то для кладбища? Делал. Лихачева делал. Ну... Чем-то отличается? Энергетика какая-то другая, может быть? Да нет, там тоже такая композиция, рельеф, то есть довольно-таки интересная вещь. Но у нас... То есть похоронная плита, а это ничем не... Вот, нет, здесь именно бронзовый у нас, бронзовый рельеф.
То есть... По материалу все-таки отличается, да? Вот то, что именно вот из бронзы у нас не очень популярно этим как бы заниматься почему-то. Ну, просто недешево этот бронзовый материал как бы. Ну вот у нас осталось мало времени, да, и буквально пару слов, как у артиста спрашивают, да, вот кого бы вы мечтали сыграть? Вы какую скульптуру мечтаете создать? Ну, Буквально. вы знаете, вот вроде как хочется что-то большое поставить, монументальное такое, но все-таки, наверное, ближе мне именно такие многофигурные композиции интересно, чтобы можно было подойти, была, да, чтобы можно было подойти, потрогать, присесть, сфотографироваться, вот что-то такое именно контактное было. Спасибо вам, что вы пришли к нам. Спасибо телезрителям, что были с нами. До свидания.